Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня с вами поговорим о том, что ни в коем случае нельзя делать церкви, в том числе на какие вопросы нельзя отвечать, также, что ни в коем случае нельзя никому давать и самим брать. Многие люди игнорируют эти простые правила и потом пишут в комментариях, а что делать, а почему мы вас раньше не услышали, не увидели. Поэтому давайте мы еще раз с вами проговорим и, пожалуйста, разошлите это видео своим подругам, знакомым, просто чтобы они владели этой информацией. Когда наступит этот момент, а поверьте, он наступает, потому что люди сейчас невнимательны, люди сейчас неосторожны, люди думают о том, что это их не касается. В самый неподходящий момент они просто принимают на себя негативную разрушающую программу, с которой они теряют и свое здоровье, и достаток, и благополучие, и так далее, и так далее. Девочки и мальчики, и мы вас не пугаем, просто почитайте комментарии к тем или иным видео, просто иногда волосы становятся дыбом. И когда мы говорим, ну пожалуйста, ну смотрите наши видео, мы же это делаем не просто так, мы делимся той информацией, которая спрятана от многих глаз. Поэтому давайте разбираться. Мы все с вами ходим в церковь, мы с вами все входим в храм, и мы приходим туда с открытой душой, потому что мы хотим пообщаться с Богом, мы хотим пообщаться с высшими силами, и в этот момент мы с вами молимся, мы ставим свечку, мы в этот момент открыты. Вы должны понимать, что в этот момент с вами очень легко работать многими людьми, потому что когда вы искренне, когда вы открыты, черным колдунам, ведьмам очень легко работать с вами. То есть с вами можно очень легко управлять. Конечно же, здесь не стоит говорить о том, что вам нужно прийти в таком напряжении, держать все в руках и так далее. Просто вы должны понимать, что когда в церкви, в храме, в монастыре очень много людей, это, как правило, какие-то большие праздники церковные, то в этом случае вам просто нужно быть аккуратнее чуть-чуть, внимательнее. Кроме того, если вас что-то смущает, ни в коем случае не стоит это принимать к себе или в себе. Если вы видите, что в церкви ругаются, поверьте, бывают такие случаи, при этом ругаются из-за какой-то мелочи, которая, ну, вообще она не стоит внимания, потому что кто-то не так что-то положил, что-то не так сказал или и так далее, и так далее. В этот момент происходит переклад определенной негативной программы. И вы еще пытаетесь принять участие, встать на чью-то сторону, вы тем самым также берете это на себя. А вы знаете, что все мы с вами приходим в церковь, в храм, как правило, когда у нас какие-то проблемы, когда у нас какие-то неприятности, или наоборот, когда мы чем-то воодушевлены и хотим поблагодарить Бога, Иисуса Христоса, ангелов и так далее. Поэтому, когда вы приходите в церковь, никогда никому ничего не давайте. Очень часто бывает такая ситуация, что вы стоите, молитесь или ставите свечку, и ни с того ни с сего подходит к вам женщина, бабулечка, и говорит: ой, слушай, дай мне, пожалуйста, ручку, или дай мне, пожалуйста, карандаш, вот мне нужно написать имена, а ничего нету, или подскажи мне, пожалуйста, как правильно они написать, а можешь ли ты вместо меня написать? И люди, знаете, по своей доброте думают, ну как же я не могу помочь, да, меня учили с детства помогать, поддерживать и так далее. И человек начинает делать то, что ему говорят. И вроде бы, как бы, с одной стороны, человек делает доброе дело, но с другой стороны, он принимает на себя вот эту разрушающую программу. Поэтому вы должны раз и навсегда запомнить, чтобы вас, кто бы чего бы не просил, никогда не давайте ни в руки, ни взглядом. Слово говорите слово «нет», и дальше идите заниматься делами своими, благодаря которым вы пришли, вы находитесь в этом святом месте. Не стоит философствовать, что-либо рассказывать. Бывает и так, что вы стоите, вам начинают говорить о том, что вы здесь неправильно стоите, вы здесь неправильно находитесь, вам нужно с этой стороны, или зачем вы поставили вот так вот свечку. Бывают такие случаи. Вот. На это также не обращайте внимания. Бывает так, что представляется, что они являются
что они здесь работают, что они здесь помогают, что они волонтеры в церкви или в храме. Не стоит этому доверять. Они могут рассказывать вам все, что угодно. Помните о том, что те люди, которыми вы можете доверить, пообщаться, проконсультироваться по любым вопросам, это в первую очередь священник. Вы все знаете, он в рясе, у него специальная одежда, которую он надевает, и его перепутать ни с кем нельзя. Также есть в церковной лавке продавщицы, которых можно спросить, где, например, священник, когда он будет, или какие-то организационные моменты вам всегда подскажут. Все остальные для вас это должны быть чужие люди. Многие люди думают о том, что все, кто приходит в церковь, это чуть ли не святые люди, те, которые вот они хорошие и добрые. Вы должны понимать и то, что черные маги, колдуны и ведьмы, они также приходят в церковь и делают свои грязные дела. К сожалению, мы уже неоднократно вам говорили о том, что сами священники об этом знают, но они не могут постоянно этим заниматься и выводить таких людей, потому что у них еще куча своих, как говорится, всевозможных дел, и у них не задача с кем-то ругаться, выяснять отношения. Когда есть такая возможность, да, они проводят беседы, они общаются, они даже знают по именам таких людей, но, к сожалению, у священника не задача гоняться за ведьмами. Это вы должны понимать. Кроме того, когда вам бывают такие ситуации, что ни с того ни с сего вам в церкви или в храме начинают раздавать какие-то подарочки. Или вы приходите, например, с дочкой маленькой или с внучкой, то есть малыши, и тоже начинают раздавать какие-то подарки. Вроде бы, казалось бы, упакованные игрушки. Ничего не предвещало, как говорится, беды. И дети, конечно же, берут, потому что оно ярко, оно интересно. То есть всегда это, знаете, специально все делается для того, чтобы через ребенка отдать какую-то беду, проблему, и так далее. Надо ли вам такое счастье? Точно не нужно. Поэтому научите себя, научите своих детей, внуков, тех же подруг, проведите, как говорится, ликбез, пообщайтесь и объясните, что ничего не стоит брать. То же самое, когда вы приходите в церковь, в храм, бывает так, что вы забыли взять платочек на голову, да, во-первых, мы рекомендуем вам всегда его брать с собой, не потому, что это говорит нам церковь или что-либо, дело в том, что наши волосы с вами, женские волосы особенно, это наши с вами энергетические антенки, и они все принимают на себя, поэтому желательно перед тем, как зайти в церковь, в храм, взяли, повязали платочек, помолились, поставили свечку, купили иконку, что вам там нужно, вышли, платочек этот сложили и положили себе в сумку, пришли домой, обязательно простернули и пусть на солнышке проветрится. Это очень важный момент. А вот эти платочки, которые находятся бесплатные, вы должны понимать, что вы не знаете, откуда они там появились и кто их сколько раз менял. Бывает так, что в некоторых церквях, в паломниках, когда паломники, то бывает такое правило, что платья или юбки есть, и их тоже как бы одевают в монастыре. Также не берите вот то чужое, возьмите свое, возьмите лучше свой платок, перевяжите себя или узнайте заранее, если вы отправляетесь в такие, знаете, паломнические походы, то лучше всего узнайте у организаторов, какую одежду надевать, потому что бывает так, что есть монастыри, где все очень строго, и нужно выполнять определенные требования. Если у вас этого нет, то вам приходится надевать те или иные там вещи, там, платки, шаль, возможно, какая-то юбка и так далее. Поэтому чужое, запомните, оно несет определенную энергетику, и вы не знаете, откуда появился тот или иной платок или юбка и так далее, и так далее. Также бывает так, что, например, к вам могут подойти и сказать о том, что, ой, вы знаете, вы уронили деньги, хотя вы знаете, что вы их не роняли. Во-первых, ни в коем случае не берите чужие деньги, даже если вы предполагаете, что это, например, купюра, которая, возможно, могла выпасть из вашей сумки, когда, например, вы в церковной лавке что-либо покупали. Но вообще-то ни в коем случае не берите, потому что, если возьмете как только такую купюру,
вы должны понять, что вы активируете программу по безденежью, в первую очередь для себя и для своей семьи. Поэтому, чтобы этого не было, ни в коем случае не берите. То же самое бывает так, что кому-то подойти и сказать, что вы потеряли какую-то заколочку или потеряли какую-то брошку, цепочку. Даже бывает так, что чуть ли не колечко с каким-то драгоценным камнем. Бывает, да, даже такая ситуация. Тут, знаете, главная задача, чтобы человек взял в руки, то есть он уже активировал программу, и он перенял эту информацию на себя. Поэтому ни в коем случае чужое, вот научите себя, где бы вы ни находились, чужое никогда не стоит брать, потому что вы берете на себя вот эту деструктивную программу. Надо ли вам такое счастье? Девочки и мальчики, точно нет. Далее, очень часто бывает так, что, особенно когда какие-то большие праздники, в церкви, в храме очень много людей, ну и, соответственно, бывает так, что люди между собой начинают общаться, пока ждут начала службы, или какие-то организационные моменты происходят, да, и люди между собой ни с того ни с сего начинают о чем-либо говорить. И тут ни с того ни с сего кто-то начинает задавать вопросы, например, касательно времени, например, сколько сейчас время, или, например, ты не подскажешь, в какое время вот вчера было там выступление какого-то, например, человека или политика или еще что-то. И человек ни с того ни с сего говорит время, да, или говорит даже пример, говорит, ой, наверное, вчера в 2 часа дня и так далее. Вы должны понимать, что когда вам задают вопрос касательно времени в церкви, когда вам задают, сколько вам лет, помолишься ли ты за меня вот сейчас, да, вы должны понимать, что таким образом у вас забирают и удачу, и счастье, забирают и благополучие. И таким образом, особенно все, что касается вас лично, вас пытаются забрать, пытаются забрать здоровье, вас пытаются забрать жизнь вашу. Стоит ли вам этого делать? Точно не стоит. Поэтому старайтесь, если вам начинают задавать какие-то вопросы, знаете, самая лучшая тема для общения – это тема погоды и тема моды. Вот это такие вот два понятия, которые можно всегда обсуждать, найдутся, как говорится, темы. Все остальное, что касательно вас лично, ваших детей, внуков, вашего мужа, родителей, это никогда не стоит ни с кем обсуждать, потому что сначала задаются какие-то вопросы общие, а потом ни с того ни с сего постепенно уже начинаются вам задавать вопросы. Бывает так, что человек с вами пообщался и говорит, ой, вот возьми вот эта иконка, вот она, вот да, иконка, или там какая-то картинка, например, дается, вот эта картинка тебе поможет и так далее. Человек не обращает внимания, что там ему дали, особенно люди, когда уже постарше, да, не всегда со зрением все хорошо, и, соответственно, человек думает, ну ладно, возьму, посмотрю я дома. И все, человек уже взял, он получил в руки и активировал определенную программу. Также старайтесь никогда не брать газеты, которые вас не касаются, или какие-то журналы, или брошюры, какие-то бюллетени. Да, есть церкви, когда выпускаются именно самой церковью, но вы знаете, что вы можете взять там на столиках такие газеты там по разным темам, но все связано именно с церковью или с храмом каким-то. Бывает так, что вам просто именно в руки дают и говорят, что вот интересная тут статья, или вот здесь я на фотографии, да, вот почитай, посмотри, и ты узнаешь, кто я такой или я такая. Человек берет, а в этой газете, возможно, есть какие-то написаны цифры, есть какие-то слова, или непонятные буквы, которые человек не поймет никогда, а он взял и принял эту программу. И дальше он, не знаю, боится эту газету, приходит домой, начинает читать и видит это все, и уже начинает нервничать и переживать, а что ему делать, зачем ему эта газета досталась и так далее. Поэтому помните о том, что все, что вы берете в руки, это все имеет определенную энергию. Поэтому также все, что касательно любых вопросов, которые вам задают еще раз, касательно вас, касательно ваших близких, родных, никогда не отвечайте. Или отвечайте не по делу. Научитесь вообще человека сбивать. То есть вам задают, например, вопрос, а ты с какого города? Да, здесь недалеко я живу. Или я в этом же городе, да, или еще что-то такое. Старайтесь как можно меньше рассказывать о себе, потому что так, через какие-то определенные слова, которые вы произносите, знаете, черные ведьмы, колдуны, они их очень четко
что они хорошие очень психологи, они разбираются в психологии, и они знают, как правило, человек как будет отвечать или реагировать на те или иные вопросы. И, соответственно, они человека подлавливают и активируют определенную программу. Поэтому старайтесь говорить о всем, чем угодно, но ничего, все, что касательно вас, ваших близких. Еще раз делаем акцент. Почему? Потому что вы должны понимать и то, что, знаете, многие говорят: о, это все ерунда, такого никогда со мной не будет и так далее. Но дело в том, что человека можно иногда загипнотизировать, и при этом человек не может понять, что происходит. Вот самый простой пример, когда идет цыгане, да, бывает, что люди вот просто видят цыгане, и они сразу останавливаются, и мозг их не отключается. Вот настолько легко цыгане могут загипнотизировать. Мы ничего не имеем против цыгане, сразу хотим вам сказать, потому что это нормальные, адекватные люди, их дети тоже ходят в школу, да, и мы живем в этом обществе, и все, но есть, конечно, те, которые вот неправильно относятся к другим людям. Такое бывает, они так на хлеб зарабатывают. Как говорится, в этом мире у каждого человека свои цели и задачи, и каждый по-своему, как учитель, учит друг друга. Но вам все-таки нужно быть внимательными и осторожными, и тогда в вашей жизни будет все прекрасно и все чудесно. Помните о том, что храм, церковь — это святое место, но все же есть люди, которые умеют или хотят вот делать вот такие вот гадости, потому что это их не бизнес, это их не работа, иногда это даже кому-то в кайф, к сожалению. Но вот такие вот люди, поэтому будьте внимательны, будьте осторожны, обязательно берегите себя, обязательно поделитесь этим видео с теми, кому вы знаете, что это видео, и эта информация действительно будет полезна и важна. Друзья, напишите в комментариях свое мнение по этому поводу, что вы думаете. Ну а прямо сейчас на экране, друзья, вы видите два всплывающих окна. Друзья, это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.